Всем здорово, у нас гость на окне. Фин, у тебя все нормально? Да, да. Что-то голову потерял, где он? Фин, лови. Где он? Где этот пердас? Где этот гандон? Фин, как пришла операция? Все нормально, Тёма, все было хорошо. Я пошел на окно, посмотрю. Там еще есть птицы. На, Фин, иди. Спасибо, Тём, сейчас я посижу тут. Все нормально. Тём, я там хвостиком помощу немного. Ага, молодец. Просто я живу, Тём, не смотри на меня. Убери камеру. Камеру убери. Убери камеру. Давид, вон, смотри, люди идут. Может, не люди, смотри, что есть. Смотри, что есть. Фен, где птицы? Пошли спать. Ты чего? Ёпа! Ой! Тау! Всем до свидания, всем пока!